Добрый день, снова с вами я, Садчиков Игорь. Сегодня суббота, прекрасный день выдался. Решил съездить на рыбалку. Утречком уже поймал несколько рыбок, окушки, щучка. Решил передохнуть, пока, думаю, рыба плавает. Сделаю костер, индейская свеча. Что для этого требуется? Для начала требуется вот такая пила, Made in собственное производство, с помощью которой мы отпилим кусочек древесины. Вот оно, бревнышко, которое сейчас будем пилить. Конечно, весело взяли, весело понесли. Куда-нибудь его так не получится. Довольно-таки большое, объемное и тяжелое бревнышко, но уже в принципе сухое. Как раз для нашего дела подойдет. Сейчас отпилим вот эту часть, а дальше будет следующее. Пилите шурагирю. Вот отпилили такой чурбанчик. Хороший такой. Сейчас мы его расколем пополам на две части. В принципе, такие вещи колятся на раз, два, три. Вперед-назад посередине. Ну как получится? Такой колун, топорик для колки. Сейчас попробуем, что выйдет. Так. Вот и все. Ну, на 4 раза получилось. Маленько, не сильно так раскалывал. Что нужно сделать дальше? Так. Дальше. Значит, сейчас топориком серединку так вырубим. Желобок такой на обоих. И дальше будем соединять их. Вот как бы так. Ну что ж, приступаем вырубать сердцевинку где-то в диаметре сантиметров 5-8 максимум. Ну вот, посмотрите, что получилось. Сердцевинку так убрал. Вот так, может быть, более наглядно будет. Сейчас мы это все дело проволочкой скрепим и будем поджигать. Итак, проволокой скрепил. Посмотрите, что получилось. Ручку даже приделал. Сейчас дождик собирается, поэтому это все сооружение заберу с собой. Разожгу, когда солнышко будет. Ну вот и все. Теперь можно его забрать с собой. Ну что ж, дождик прошел. Чурачок я этот поставил на камешке, чтобы снизу было поддувало. И давайте будем это дело разжигать. Сейчас маленький костерок под ней образуется. Сделаем
разожгем щепу и посмотрим, что будет дальше. Спички потухли. О, что-то уже задымилось. Давайте посмотрим, как дальше будет разгораться. На берегу реки тяга хорошая. О, уже и пламя пошло. Ну вот так горит индейская свеча. Можно туда еще дровишек подбросить сверху. Сухое дерево занялось быстро. Как в топку. Я, конечно, туда еще вовнутрь бересты положил, поэтому гораздо быстрее разгорелось. И тяга хорошая еще. Процесс горения изнутри.
Вот так горит индейская свеча. Топка.